нашего, нашей встречи, нашей беседы очень-очень серьезная. Называется «Сила слова» или «Я сквернословие». Но прежде, чем мы начнем нашу такую беседу, сложную, но э, достаточно интересную, скажите мне, пожалуйста, как люди здороваются, что при этом делают, что говорят, что-то может делать руками, ногами, так. Руки жмем, говорим здравствуйте. Так. Обнимаемся. Да, так, еще. Так, руку подает еще. Маш рукой. Маш, вот так. Привет, привет. Так, Привет, Ага. И свои какие-нибудь знаки. -то. Так, да, знаки свои какие-то. Еще мы целуемся при встрече, когда давно не виделись, и сильно сильные раны. Или да? иногда вот я видел настоящего вот, уже взрослый мужчина э, по плечу бьют. По плечу так, со всей силы. Хоп, и привет, да? Понятно. Ну что ж, а давайте мы с вами узнаем, а как же здороваются люди в разных странах мира. Вот мы Жители Новой Зеландии. Вот когда встречаются друг с другом, на сами трутся. И вот этот обычай, знаете для чего? Что вот один человек передает другому дыхание жизни и желает ему долгой-долгой жизни. <как> так вот они здороваются. Жители вот андаманских островов вот, вот когда встречаются друг с другом, садятся на колени друг к другу, ну, ну вот один человек, обнимает его за шею и плачет, плачет вот со всей силы, но не от расстройства, а вот от большой радости, что видит он этого человека и рад ему. Далее жители самоа. Вот когда встречаются, а они друг друга обнюхивают. Вот так вот обнюхивают. А знаете зачем? Допустим, пришел чужак в их племя, да? Откуда пришел? Зачем пришел? Что пришел? А вдруг вот из того места, откуда вот он пришел, а там война. А они же ничего не знают, ни, ни телефонов, ни телевизоров. Что делать? А так понюхал и все узнал. Все, все местные новости. О нем. И вот у него <паспорядок> вот от самого рождения был черный <паспорядок> язык. И человек-то вроде был белый, а язык был черный, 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 черный. Ну, потом он умер, все, там у <паспорядок> них <нет, паспорядок> нормально стало, но жители тебе-то боятся. А вдруг <паспорядок> злой дух вот этого царя в кого-нибудь вселится. И поэтому так вот приветствуют друг друга. И руки держат вот так. И высоут язык в канадской вот Арктике. Жители вот этого материка, вот когда видят друг друга, со всей силы бьют кулаком и по плечам, и по голове. А, а, а так, как вы думаете, зачем? Привет. Чтобы выяснить, устойчив ли человек, вынослив ли человек, или вот упадет сразу и больше не станет. Потому что ведь условия достаточно да, А вот одно вот это вот племен гении. Самое танцевальное племя на земле. Танцуют всегда. До еды. Во время еды, после еды. На свадьбах, на похоронах. Ну, даже вот охотятся на какого-нибудь животного. И тогда танцуют. Всегда танцуют. Вот это приветственный танец. На... И это называется Адам. Вот это для чужаков. Допустим, вот, к ним в гости приехали, вот, или туристы. как хотите, ваши право. И я подойду Тихо. к вашим маленьким командам таким и скажу, а как же лично ваша команда будет здоровой. Всем вижу. Так, так, так. так. девчоночки, вы в пятером, красавицы мои. Будете здороваться. <сélок> <Носами>. <сélок> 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 вы как заряд, будете здороваться за руку. Крепкая мужского.

Скверные, Скверные слова, слова. которые Сверна, употребляются в речи. Да? Скверные слова, матерщина, непристойные слова, брань. У этого явления много определений, непечатные выражения, нецензурная лексика. Но издревле, матерщина в русском народе именуется сквернословием от слова скверно. Вот скверно, смотрите. Посмотрите, что это такое скверно. Мерзость, гадость, пакость, все гнусное, противыми, отвратительное. Нечистота, грязь, гниль, смрак, вонь. Такое определение скверня дал Владимир Иванович Даль в своем словаре русского языка. Почему люди сквернословят, как вы думаете, почему человек употребляет в своей речи такие нехорошие слова? Почему, ну, например, Злость свою выплеснуть, да? Обидеть. Да? Он может быть самый плохой. Сам не очень хороший, не очень добрый, Развеселить. Люблю, да? Так, еще раз веселить? А как развеселить? Станцевать его танец. разрядки бывают, э, э, не, некоторые люди ругаются. Чтобы заполнить паузу между словами, бывает и такое, да? Чтобы выделиться, человек думает, сейчас я как вырубаюсь некрасивыми нецензурными словами, и все подумают, ой, какой крутой, какой просто невозможно. На самом деле, ну, конечно, так не подумают, это неправильно. Желание быть услышанным и для убедительности. <wai> <решhan> <решhan> вот, вот опять же человек думает, сейчас как скажу такое, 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 слово крепкое, и сразу все меня поймут и согласятся, вот, вот и будет по-моему. Конечно, это все неправильно. А вот откуда же пошел Мас? Сам по себе, откуда он? Не знаете? Это кто <Arc't brow många> Давайте послушаем. Вот откуда же пошел? Мат являлся заклинанием, использовался колдунами, при наговорах, при вызывании чистой силы нельзя было ругать детей матом, так как у них вселяются бесы. Считали, в доме тоже нельзя было ругаться. Обидеться кто хранитель дома. Одна бывает и за рукой дома. дома полтергейст. вот, видишь, То, берут, просто сваливают вещи, открывают, пугают а, людей. О, а потому что ему не нравится, что так вот ругаются в доме, и вся и, и все, здесь, все Это наоборот, нечисть появляется. Да, да, да. да. Правда, да. Молодец, да. На водоеме около реки или озера тоже нельзя было ругаться. Обидеться кто? Тоже. В длиной, в длиной да, в лесу тоже не принято было. За... Обидеться обидеться. А где же человек мог выплеснуть свои негативные эмоции, свою злость? Как вы думаете? В подвале. Вот доктор. В подвале. На открытие ясности. Отсюда пошло выражение поле брани. Многие вот считают, да. что поле брани это поле битвы. А нет, на самом деле поле ругани, поле брани. И вот, ребята, в 20 веке японский вот, ученый Масару Демота начал исследование о влиянии слов на человеческий организм. Он говорит, да. И добрых слов, и злых слов. Вот, Ученые пошли дальше. Священник читал молитву, стоя лицом к озеру. И вот вода, это до начала молитвы, а вот вода, молитва закончилась. Есть разница? Да. Большая. Да. Большая. Да, вот это что-то темное, непонятное какое-то вообще. А вот вода похожа на какую-то да? И стали говорить о воде спасибо на разных языках. Вот это спасибо на японском языке. Красиво, да такая, такая вот маленькая вода красивая. А вот это спасибо на французском языке. Симпатичная? Да. И, и и заметьте цвет воды, цвет светлый, яркий, красивый, да? Середина А вот это спасибо на корейском языке. Вот какая красивая. Но если сказать воде дурак, допустим, на японском языке, то совсем меняется картина. Да? Получается что-то темное, похожее на какую-то воронку засасывающую. На да что? Ну, на, на черную дыру, да. А если сказать дурак на английском языке, то э, вообще получается вода какая-то похожая на лаву огненную, да. А вот, если сказать я тебя это убью мы, мы часто говорим согласись да я тебя сейчас убью если ты вот это сделаешь то вот это вот обратите внимание на вот эту фигуру на что похожа фигура на, на, на человечка с ружьем вот У -у -у. на что способны наши слова если сказать в воде давай мы что-то сделаем вместе но но сказать это сказать это спокойно и сказать это по-доброму то вот получается достаточно симпатичный кристаллик воды да но то же самое если сказать грубо и, и в виде приказа с криком то вот опять получается черная дыра да значит если мы говорим с, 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 всякие <с <Alright> нецензурные слова с вами значит в нашем организме и вот такая гадость образуется а если постоянно будем говорить, то мы что будем делать? Болеть. Потому что все вот, вот эти... Непонятно, вы... понятно, почему мой брат много болеет. Даже не знаю, что тебе сказать. Вы вот такое сделаешь, да? Ну, хорошо, ребят. А что же нам делать, чтобы не болеть, чтобы не говорить этих плохих слов? Что нужно делать? Так хорошее говорить, хорошее говорить и, и думать, да? И сдерживаться. Сдерживаться хорошее, да. Делать. А еще Делать. нужно получиться говорить все хорошие слова самому. Вы часто говорите хорошие слова, да? да? Ну вот мы сейчас это и проверим. И это волшебный микрофон. Ну, как волшебный, просто такой веселый и светящийся, да? И сейчас мы все друг другу, начиная с юной леди, скажем друг другу нежные, теплые, ласковые слова. Ты, вот, или комплименты. Так, давай, начинай. Я тебе говорю, что ты очень красивая. А ты говоришь соседу что-то приятное. И по цепочке. Ты умный. Ты умный, так. Но. Самый хороший мальчик. Самый хороший мальчик. А, а. Ты Игривый. Игривый, так. Компьютер. Компьютер. смотри ты поправкой. Быстрая. Быстрая. Как ветер. Ты красивый. Отлично. Ты мой друг. Ты мой друг. Хороший комплимент. Ты еще хороший. Хороший друг. Вспоминай, что маме говоришь, что папе говоришь. Как? Умный. Тоже быстрый. Какие вы все быстрые? Ты очень забавный. Забавный. Ты, ты, очень смешной. Смешной? Ой, какие. Ты очень, очень хорошо умеешь плавать. О, как. Хороший поплевок. Очень красивый. Очень красивый. Ага. Так. Ты очень хороший. Ты очень хороший. Ты очень добрый. А, очень добрый. Ты очень хорошая девочка. Очень хорошая девочка. Очень быстро. Очень быстро. быстро. Самый лучший друг на, на свете. О, а ты, Дана, скажи всему классу. Всем-всем-всем! Да, скажи, вот. Ой! Да что такое? Ага. Так. Скажи, всем-всем-всем. Какие твои одноклассники? Скажи всем, вы хорошо скажу, летаете. Самые добрые. Самые добрые, самые хорошие, самые красивые, самые умные, самые быстрые. Я уже поняла, вы все самые быстрые. Хорошо, молодцы, много добрых слов сказали. Значит, в наших организмах сейчас появились самые красивые молекулы воды. И болеть мы уже не будем. Да? А теперь предлагаю следующее. Вот у нас есть дерево доброты, но что-то на нем не растет. Лизы, лизы. Лизы. Да, листочки не растут. И цветочки на, на травке, да? а потом все выйдем и будем его украшать. Так, выбираем. Так, каждый. Возьмем, так, с еще вот этой стороны сделаем. Так, все Да. Так. чтобы никто не видел. Да можно и подсматривать, пожалуйста. Так. Давайте. Так. Так. А она, для листочка, для листочка. можно на сточках Можно, пожалуйста. цветочка не осталась? Цветочка не осталась, да. Е если хотите еще листочек, можете взять. А, пожалуйста. А, обязательно, сейчас а, Кому Так, еще, еще а? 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 А, а просто А? Просто Да, да. да. Вам, а? вам, сказали, сказали комплимент. Так, давай. Я люблю вас, змей. Змей? Почему же змеи? Я люблю змей. Но змей любишь? Ну, если учесть, то змея – символ мудрости. Да, я согласна. Ну, хорошо, согласна. Так, давай, рассказывай. Ласка, доброта, любовь. Ласка, доброта, любовь. Давай, сюда приглей. Ой, очень красиво. Присаживайся. Так, прошу. Прекрасные вы прекрасные и добрые. Так. Я люблю вас всех. Я люблю вас всех. Вот какие вы молодцы. Так весно подействовало. Любовь и радость. Любовь и радость два важнейших чувства в жизни любого человека. Да? Так, ну кто у нас идет? Юные рыцари. Давайте. Добрый, добрый, ласковый. Добрый, красивый, ласковый и сердечный. Ой, какое хорошее качество, сердечный. Так, дальше. Любой, красивый, добрый и ласковый. Так, хорошо. Так. забавный и самый хороший вы забавные и самые хорошие друзья, какие вы все забавные, просто не угадаешь. Так. Хороший, забавный и добрые. Хороший, забавный и добрый. Вот какие одноклассники, да? Так. Смешной, хороший друг. Так, лучший друг и. доброта и забота. Ласка, доброта и забота. Так доброта нежность и забота. доброта нежность и забота. Ласка, да. Чувство, и сердечность, Ласка, красота и Ласка, красота и сердечность и вы молодцы Какие слова хорошие знаете? Так. умный, добрый, Рыба. быстрый, быстрый. Так, быстрота хорошее качество, ребят? Да. Очень хорошее, молодцы. А в чем же важна быстрота? Если за кто-то гонится. Если кто-то гонится, то мы не бежим. Добрый и красивый, отлично. Так. Хороший, умный, красивый, Хороший, умный, красивый, любовь. Замечательная, быстрое и удивительное. удивительный. Удивительный. качество хорошее, да? Так. Самый хороший, быстрый, быстрый. Быстрый, так, хороший, тоже и быстрый. Все-таки быстрота является просто основополагающим третьим да? Самый честный, самый справедливый, самый любимый. Самый, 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 самый. Хорошо. Да. Так. Самый пресамый Ну, раз, как красивые хорошие и любознательный. Любознательность! хорошее качество любознательность Рядочный, оригинальный, солнечный, яркий можно назвать. Солнечный, яркий и быстрый, отлично! Так... Хороший, добрый, красивый нежный. Да. Да. А быстрый. Быстрый, быстрый и нежный. Так. Давайте посмотрим. Выстрая и аккуратная. Быстрая и аккуратная! Молодцы! Да. Ганна, сходи. Так, ой, сколько слов-то, а? С ума сойти. Так. Счастливый, внимательный, уделяет много времени. Уделяет много времени. Хорошо. Ну что ж, ребят, посмотрите. Какой вот какое дерево доброты угу. мы сделали. Молодцы. Да. Молодцы.